Всем привет, меня зовут Полина, и вы смотрите мой канал, который называется «Немножко поля и компания». Итак, в этом видео я хотела бы вам показать свою жизнь в Крыму. Я буду снимать плейлист, который называется «Моя жизнь в Крыму». В этом видео я со своей сестрой. Всем привет, я Ира, двоюродная сестра Полины. Снимаем видео, как мы проводим жизнь на пляже. И на этом канале я и Ира, когда не будет Ира, я одна, не только на улице, но и дома будем снимать различные интересные видео, челленджи и влоги. Итак, и давайте же начнем. Итак, я приехала в Крым отдыхать. Здесь, как вы знаете, есть море. Вот оно сзади. Я стою на фоне моря. Блин, его не видно, ладно. В Крыму живет моя бабушка. И поэтому я со своей мамой приехала к ней отдыхать. Но давайте не будем рассказывать о таких вещах. Я просто хочу показать вам. Вы видите, я в купальнике. Вот. Я в купальнике. И моя сестра в плавках. И сейчас я хотела бы рассказать вам немного о пляже. Моя сестра, конечно, будет со мной. Идем, Ир. Вот, если меня немного плохо видно, то извините, это просто солнце. Итак, вот, я иду по пляжу. Вот. Теперь камеру держит моя сестра. Мы зайдем в тень, я вам кое-что покажу. Итак, я бы хотела вам показать вот что. У меня есть плюшевая игрушка утенок. Вот сейчас, заходи, я вам ее покажу. И вот, вот. Осторожно. Вот он такой вот утенок у меня. Я вот так вот вам покажу, здесь его намного лучше видно. Вот, я назвала его очень смешным именем. Его зовут мистер Дукля. Не смейтесь. И напишите в комментариях, какое бы имя вы ему предложили бы. Так, мы продолжаем. Если вы так же, как и я, и моя сестра любите Крым, то напишите в комментариях, что бы вы хотели, если бы вы создавали Крым, Ира, как бы вы его обустроили. Ну, к примеру, сначала я, а потом я свою Иру, сестру сниму, она расскажет. К примеру, если бы мы строили города, каждый человек свой, ладно, Ира не хочет, то я бы, например, сделала, в Крыму, я бы сделала, наверное, для маленьких детей я бы сделала очень много площадок. Или, к примеру, а для взрослых я бы запретила в городе продавать алкогольные напитки. И сделала бы только, ну, например, Без алкоголя. чтобы все ездили, да, чтобы были безалкогольные напитки, чтобы все ездили на велосипедах, на роликах или на скейтах, но не ездили на машинах, потому что они дают вредные газы. Ну, теперь я позову Иру. Ира, сюда иди, смотри. Расскажи, пожалуйста, зрителям, как бы ты хотела обустроить Крым? Я сказала, что не хочу. Пожалуйста. Ну, тогда расскажи что-нибудь о себе. В общем, я вам все расскажу. У моей сестры Иры вчера был день рождения. И, как бы вам так сказать, ей, в общем, исполнилось 10 лет. Но вы думаете, что я ее старше или такая же, как она? Нет, мне 9,5 лет. Я начальная видеоблогерша. Я также снимаю еще один канал, который называется «Немножко поля». Там я выкладываю видео про личные дневники. А здесь я просто снимаю влоги. Итак,
Если вас что-то заинтересовало, то ссылку на свой канал я оставлю в описании, а мы продолжаем. Я вам хочу рассказать о самых неинтересных сторонах, ну, может быть, для кого-то это будет интересно, пляжа. Здесь стоит очень скучный синий ларек, в котором обычно продаются круги, всякие для плавания нарукавники или жилеты спасательные. Но сейчас он полностью закрыт. К примеру, я расскажу вам о более интересных вещах. Итак, здесь вы видите такой палат, а там люди. Это шахматный клуб. Там люди собираются, чтобы поиграть в шахматы или шашки. Она очень красиво обустроена, ну, эта палатка. Там написан плакат «Шахматы, гимнастика ума». И там очень интересно. Шашки там заменили крышечками. А шахматы там обычные шахматы. Я туда тоже хожу, мне тоже там очень даже нравится. Но иногда мне там не так уж интересно. Я больше люблю купаться. Кстати, да, купаться. Я вам так и не показала море. Вот вы видите его на заднем фоне. И я сейчас поставлю на паузе, и вы увидите меня и Иру возле моря. Так что ждите. И вот мы стоим возле моря. Если вам меня плохо видно, то ничего, я просто стою возле солнца. И вот я вам покажу море. Ой! Вот здесь такое море. А теперь я поставлю на паузу и буду снова в теньке с Ирой. Вот вы снова меня видите. И тут неожиданность. Я говорила, что Ире вчера был день рождения. Да. И тут подарила знакомая моей бабушке ей 2 коробки леденцов с сахаром. Одни это цитрусы, лимон, апельсин и лайм. А вторые там ассорти кружочки. Я сейчас вот ем лимон. Могу сказать, что на вкус это очень похоже на обычный леденец, но только он в сахаре вкуснее. Ну что ж, а на этом мы с вами прощаемся. Но не грустите, у нас будет еще много видео впереди. Так что, если под этим видео наберется, к примеру, давайте 20 лайков, то я сниму вторую часть про море. А так я буду снимать другие видео. Ну что ж, всем пока. С вами была Милашка Поля или Полина, моя сестра Ира, моя двоюродная сестра Ира. И ставьте лайки этому видео, пишите мне в комментариях, подписывайтесь на мой канал, а также подписывайтесь на канал Милашка Поля. Всем пока, с вами была Полина и Ира. До новых встреч!